Привет! Вы оказались на необычном уроке литературы. Здесь не будет леса рук, здесь будет море бурных обсуждений. Проект «Литра» создан для того, чтобы классика башкирской литературы стала понятна всем. Ответим вместе на извечный вопрос: а что имел в виду автор? «Литра» – это проект, который научит понимать и ценить родную литературу. Кто, как не сверстники, лучше объяснят сюжетные хитросплетения легендарных произведений. Вместе познакомимся с героями романов, повестей и стихотворений. Поищем ответ на вечный вопрос: а что же хотел сказать автор? Здесь не будет оценок «отлично» или «удовлетворительно». Выдохните. Здесь каждый остается при своем мнении, и мы будем только рады, если вы после каждого выпуска отправитесь в библиотеку. Сегодня на Литре мы познакомимся с творчеством писателя Кадима Оралбая. Первые его стихи увидел свет в середине 60-х годов прошлого века. В каждом новом стихотворении или поэме поэт открыто обсуждает острые нравственно-этические и национальные проблемы. Характерные черты его поэзии – открытость и решительность. Вы знаете этого человека? Нет. Здравствуйте, вы знаете этого человека? Здравствуйте, нет, не знаю. Нет. Нет? Ребята, привет! Вы знаете этого человека? Нет. Нет. Знаете? Конечно. Он участвовал в войне, да? К сожалению, нет. Да, я знаю, это Кадим Оралбай, конечно. Мы на литературе читали его произведения. Это вот наш современник, он до сих пор жив, и очень мне понравилось его произведение. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы знаете этого человека? Здравствуйте. Да, конечно, знаю. Кто это? Это известный человек, драматург, писатель Кадим Оралбай. Кадим Оралбай родился в 1941 году в деревне Танатар Хайбулинского района. После окончания средней школы работал шофером в колхозе, отслужил в рядах советской армии, получил высшее образование и 5 лет работал учителем. Позже работал в журнале «Агидель», ответственным секретарем Союза писателей Башкортостана, главным редактором и директором башкирского книжного издательства «Китаб». Кадим Оралбай проявлял себя всегда как активный общественник. Сегодня мы с моими друзьями, ребятами обсуждаем произведение Кадима Оралбая «Хозяин горы». Ну что, ребят, все прочитали? Да, конечно. Понравилось? Полностью. Да, интересное очень произведение. Мне нравится, что мы все чаще стали читать с вами произведения, именно направленные для детей. Дарья Карпова, ученица 11 класса школы номер 127. Ее хобби – приготовление десертов и пешие походы. Литература – ее любимый предмет в школе. Это очень милая сказка про хозяина горы, глубоко связанная с башкирским фольклором. Мне было очень интересно ее читать. Как вам, понравилось? Ну, на самом-то деле там очень такой глубокий смысл о том, что мы его позже Заканчивается обсудим. далеко не мило, конечно, Да, заканчивается произведение. очень грустно. Мне нравится то, что мы все больше начинаем читать именно детскую литературу. Дарья Шепелева, ученица 10 класса гимназии номер 121. Она увлекается эстрадными танцами, пишет стихотворения и мечтает работать режиссером телепрограмм. Ну, это и для разнообразия нужно. Я, конечно, с вами склонен не согласиться, но давайте мы не будем растекаться мыслью по древу и все-таки обсудим произведение, а не то, что мы стали читать. Руслан Николаев, ученик 11 класса школы номер 97. Руслан обожает театры, ненавидит соцсети и отлично разбирается в истории. Как вы думаете, о чем это произведение? О чем вы думали, когда вы его читали? И вообще, в чем заключается основная мысль, суть этого произведения? Ну, я в первую очередь думала о том, что как круто, что через какой-то простой образ, легкий, потому что детское произведение, смогли передать довольно напряженную тему. Это проблемы экологические, которые вообще никак не решаются, мне кажется, из года в год, как это было давно, так и по сей день. Мария Гордиенко, ученица 10 класса Республиканской полилингвальной многопрофильной гимназии номер 1. Она не ограничивает себя только пятерками, спокойно может получить трояк по литре. Мечтает бить татуировки и снимать фильмы. Я тоже не особо люблю детские произведения, но мне как-то понравилось вот именно образ хозяина горы. Угу. Какой-то он знакомый.
Я который когда вот начала добрый. читать, да, я такая, да, я его видела, 100%. Да, я да, у меня гуляла тоже по такое лесу, было. и это был он. Я хотел просто сказать то, что интересно, то, что, например, в какой-нибудь там среднеевропейской мифологии или литературе и фольклоре условные лесные какие-то существа, они чаще всего злые, так или иначе. Да. А тут интересно то, что вот это природное условно чудище, да, какое-то, оно все равно доброе, оно настроено к людям положительно, и от этого даже еще более трагичным становится конец, когда не агрессивно настроенное, а настроенное к людям существо терпит как бы крах, к сожалению. Вот. Конечно, важно отметить, что в башкирском фольклоре тоже есть немало отрицательных образов, например, злой дух шайтан или злой дух именно леса Шурале. Но, несмотря на это, здесь создан интересный очень образ именно хозяина горы, доброго лесного духа. Ну, знаешь, кто здесь злой герой? Да, конечно. Это здесь люди. Да. Здесь самый отрицательный герой — это просто люди, которые относятся к природе так, будто, не знаю, она им должна. Такое. Мне кажется, хозяина горы изобразили как нашу природу. Она как бы... Сам хозяин горы, он оберегал людей, помогал им, так же, как и природа делает для нас. Она для нас открывается, а мы портим окружающую среду. Мне кажется, таких произведений нужно писать больше, чтобы все-таки люди задумывались и с детства прививать. Природа — это что же такая субстанция не очень порой позитивная. Все-таки она таила в себе огромное количество опасностей. Сейчас, конечно, в меньшей степени, но тогда, тем более, там те же самые медведи, которые нападают на людей, это постоянные заблуждания по лесу, когда ты не знаешь, куда выйти. И тут хозяин горы — это же как бы не олицетворение природы в целом, не образ природы самой по себе, а это образ, который оберегает человека от тех негативных проявлений природы, которые могут на него повлиять с плохой стороны, так если сказать. То есть все равно хозяин горы — это не природа сама по себе, а это именно существо какое-то мифологическое в большей степени. Просто проблема еще в том, что мало писать об этом постоянно, мало об этом говорить. Нужно хоть что-то делать, чтобы спасти природу. Потому что сколько у нас в школе классных часов проводится, все голосят, подписывают какие-то петиции, но никто ничего не делает. Я ни разу не видела, чтобы человек прошел там мимо мусора на дороге и поднял его. Ну, знаешь, есть некоторые люди, которые прям объединяются, идут что-то делать, но пока все люди не проявят инициативу, не захотят наконец-то помочь природе, мне кажется, у нас ничего не получится, потому что один убирает, другой засоряет. Чисто не там, где убирают, а там, где не мусорят. Вот так вот. То есть надо вначале не мусорить, потому что убирать — это такая, как бы, убираешь, оно потом возникает. В 90-е годы Кадим Оралбай создает свои главные поэмы, где ясно отражает дух времени и желание перемен. Он даже освоил такой жанр, как рубаи. Рубаи характерны для восточной поэзии. Только в них обращался не к природе, а к действительности. Все-таки давайте вернемся к произведению. Мне кажется, то, что одним тоже из очень таких важных моментов для обсуждения является момент, когда хозяин горы, он не отрешен от человечества в принципе. Вот мне, по крайней мере, показалось этот момент очень, одним из ключевых, когда он помогает машинам, как бы олицетворением всего технического, всего человеческого, как бы техногенного мира, и он помогает им выйти вот из метели своей силы в первую очередь. То есть он их не игнорирует. Хотя, по сути, это проявление как раз-таки техногенные, вот эти человеческие проявления, и он при этом помогает им, помогает людям выбраться. И тут тоже важно показать намерение природы, то есть она не пытается отстоять даже свои права. Может, это хорошо, может, плохо, не нам судить. Но факт в том, что она настроена положительно и с добром, что в первую очередь как бы наиболее важно. И при этом люди этого не ценят. Мне кажется, хозяина горы стоит воспринимать не как прямое проявление природы, ее олицетворение, а как действительно Руслан сказал, мифологическое существо, которое живет на ее лоне. Это то самое натуральное, от чего пошел человек. Мы точно так же были едины с природой когда-то, и об этом нельзя забывать. Поэтому, скорее всего, правильнее будет сказать, что хозяин горы, конечно,
понимает людей, поэтому именно им помогает. Он не воплощение природы прямое, он просто живет рядом с людьми, да, он не отрешен от них, потому что постоянно встречая их, он помогает им в любой трудной ситуации. Он возвращает мальчика в свой аул, помогает водителям грузовых машин подняться в гору. А также, смотря на людей, которые пришли на разработку горных пород, он видит в них что-то человеческое. Он надеется, что те люди, которым он помогал, не будут разрушать природу, в которой они живут. Ну, а как вам конец произведения? Просто конец даже немножко загадочный. Мне пришлось перечитать И это фрагмент, уже потому что я не перечитывала понимала, конец. неужели правда закончится так, что он просто... Если честно, я Испарится. думала, что в конце он напугает как-то этих злых людей, и они все уйдут, и все будет хорошо. Но, к сожалению, конец у нас печальный. Мне Мне кажется, понимаете, это было чтобы- ожидаемо. Чтобы влиять на детей, которые это будут читать, конечно, нужны какие-то жестокие образы, там, смерти или чего-то еще. То есть это все-таки литературный герой, и важно не то, что он умирает там и условно. Потому что как бы он никогда не существовал, чтобы умирать условно, да? Ты считаешь, чтобы повлиять на детей, нужно создавать нет, я считаю, нет, чернущие я образы? имею не в этом смысле. Я хочу сказать то, что в детском сознании, если, допустим, вот показать всю фатальность ситуации для пущего влияния на детское сознание о том, что надо бережнее относиться к природе, наверное, стоило бы его погубить. Вот я такой душегуб, так что... Ну, я не соглашусь. Мне кажется, что для детского сознания можно написать детское произведение, которое будет с хорошим концом и тоже может на них повлиять. Нет, сколько произведений с хорошим концом. Это же здорово. Ребенок, прочитав хорошую концовку, тоже почувствует в себе что-то хорошее. Это здорово. Поэтому мне кажется, что «Хозяин горы» жив. Вот я уверена, что он, покинув Ямантау, перешел на другую гору и стал заботиться о людях из другого аула. Мне кажется, это достойный финал такой книги. Образы главных героев произведений Кадима Аралбая являются собирательными, но в основе каждого из них реальные люди. Это жители малой родины автора Хайбулинского района. Хотела вернуться к произведению, но уже с другой стороны. Ребята, какие вам художественные средства выразительности понравились в этом произведении? Может быть, что-то вас зацепило? Тут же все построено на противопоставлении, по сути. То есть тут, условно, человеческий мир и мир природный, он противопоставлен. Там же нет какой-то одной сюжетной линии, то есть там есть какие-то цепочки, условно, рассказов, да, где вот этот хозяин горы соприкасается с человеческим миром. Мне больше понравился некий нервный срыв уже хозяина горы, когда он открывает пещеру и выходит в пространство, которое уже обработали люди, и он просто бесится. То есть это такой апогей его был, его чувств, Он его прям в эмоций. ужасе, он не просто там бесится, он прям в ужасе от этого. И он не знает, куда себя деть, и поэтому конец заканчивается так печально. Наверное, еще стоит подчеркнуть, что вмешательство человека в гору Ямантау, да, это не строительство чего-то полезного для человека. Это не производство каких-то заводов для того, чтобы там все работали, пролетарии всех стран там соединялись. Это как бы бункер, да, то есть в горе, который строится. И можно сказать, что даже для людей это сооружение не особо полезное, да, если как бы обобщать. Не для людей, Может- для человека Ну, нет, полезно. для человека может полезное, а для людей может быть не особо полезное, как бы бункер, да, в горе. Поэтому, наверное, стоит предположить, что даже если бы там строилось что-то другое, да, то есть как бы еще можно было как-то закрыть глаза. Одно дело, мы говорим то, что человек не должен вмешиваться в природу, но человек будет вмешиваться в природу все равно. Просто вопрос о масштабе этого вмешательства всегда стоит. Да, просто должны быть установлены, правда, нормы. Даже люди, которые жили в этом ауле, даже их задели. Они мастерили, их навыки больше нигде не пригодились. Все забрали, их работу забрали, они вот земли забрали. И вот еще тоже важный момент. Ведь идут хозяину горы кто? Там же идут не люди эти, не из города, там, а это знакомые ему, все те, кому он помогал, все те, кому он... То есть это те люди из аула,
они идут к нему, они же, по сути, все это строят. То есть там описывается момент, что их нанимают на работу именно из аула, это тоже важная деталь. И они, по сути, предают хозяина горы. Но с другой стороны, у них не было выбора. Ну, выборы, не выборы, Как? но все равно как факту, что... Кормить семью, если Слушай, нужно тебя было отобрали жить работу. аулом. Что же им было делать? А возвращаясь к бункеру, детское то есть было бы произведение всё-таки. Мы согласны, что это Все равно выглядит нет, как потому что тут предательство, же, но... как бы, что хотел сказать автор этим. То есть автор же не хотел сказать этим то, что там они были поставлены в безвыходное положение, им нужно кормить семью. Все равно автор хотел этим показать сущность человека не очень приятную. Ребят, как вы думаете, почему Кадим Оралбай выбрал именно гору Ямантау? Иремель, да, условно, это, ну, если мы говорим о фольклоре башкирском. Я не помню конкретно, но суть в том, что это очень светлая гора, всегда для башкиров была. А Ямантау — это гора, которая была выше, как бы, чем Иремель. И при этом она всегда была темной. Ее называли местом, где живут вот все самые нечистые существа. И при этом Ямантау тоже же это гора, которая в силу своей природной особенности, то есть там часто, даже тут это описывается, то, что там туманы часто происходят, то, что там непроходимые леса, там огромное количество, ну, большая популяция медведей именно на этой горе. И встреча людей с медведями в произведении не случайна, то, что это имеет под собой основание тоже. А вы знаете, как переводится Ямантау, в принципе? Тау — это гора, Яман. Яман злой. И, кстати, Ямантау — это наивысшая точка Южного Урала. Тоже интересный факт вам. Переводится хоть и «злая гора», но все равно хозяин горы был добрый. Да. То есть тоже некое противопоставление интересное. Да, хорошо, что композиция строится на антитезе, а также есть прием рассказа в рассказе, когда именно со слов тех, кто живет в ауле, повествуется о том, как хозяин горы помог водителям тяжелогрузов въехать на гору. Знаете, я хотела поговорить немножко о другом. Образ хозяина горы действительно центральный, он является самым важным. Но какие еще образы в этом рассказе вас зацепили? Мне лично ключевым образом кажется вот это вот злое человечество, которое туда вторгается, разрушает гору, ее бомбит для того, чтобы построить бункер, что не очень красиво с их стороны. То есть все равно, ну, для меня, конечно, наиболее такой яркий образ — это человечество. Нет, вы заметили, что даже сам хозяин горы говорит, что вот эти люди, которые туда пришли, они вгрызаются в самое сердце Ямантау. Да. Мне прям зацепила эта фраза. Он почувствовал, что забирают его пещеру, его гору, и люди, которые были вместе с этой природой, тоже начинают ее губить. Вы считаете, то, что основная мысль данного произведения в том, что люди плохо относятся к природе? Ну вот тоже вот вопрос. Мы вот говорим, да, вот сейчас, что вот хозяин горы, то, что люди не должны вмешиваться в природу. Но ведь человек не может не вмешиваться в природу. То есть вопрос у меня тогда к вам такой, следующий. Как человеку вести себя по отношению ко всей вот этой ко всему природному, что его окружает? Потому что тоже находиться условно в домике и никак не взаимодействовать с этим было бы ошибкой. Человек — это вершина цепочки, да, эволюционной, все равно. Во всем есть мера. Не Да, обязательно было взрывать там пещеру. У людей есть своя определенная какая-то зона, есть горы. Мне кажется, то, что должен быть лимит между вот этой вот зоной жития-бытия и горой, потому что все-таки там уже природа, а тут жилой квартал, жилая зона. Я все-таки считаю, что человек, естественно, должен взаимодействовать с природой, но, как уже девочки сказали, знать, что можно делать, а что нельзя. Мера. К природе нужно относиться с уважением. И все, что берешь, восполнять в ней. Порубил лес, посади деревья. Мне кажется, это хороший пример. А вообще, возвращаясь вот к моему вопросу, я потому что нашла вот ту цитату, которую хотела вам зачитать. Вспомните, с чего начинается вообще это произведение. С того, что хозяин горы возвращает мальчика в свой аул. Мне показалось это очень милой и трогательной деталью, которая дополнила образ хозяина горы. И как мальчик... Ребенок, а дети всегда чувствуют что-то доброе рядом с ними. Как мальчик относится к нему? Сначала он испугался, но когда в его глазах хозяин горы заметил испуг,
он стал его ласково поглаживать по спине. Маленькие круглые глаза стали смотреть на мальчика с какой-то необыкновенной теплотой. В них не было никакой угрозы. Наоборот, мальчику чудилось, что он видит добрую улыбку взрослого человека, желающего помочь ему, попавшему в беду мальцу. Мальчик успокоился и облегченно вздохнул. Мне кажется, это так мило, это трогательно. Весь этот образ хозяина горы очень ласковый, добрый и разносторонний. Давайте поговорим насчет актуальности этого произведения. Но мы уже вначале сказали то, что это, опять же, «Хозяин горы» затрагивает проблемы с экологией. Я думаю, то, что это на сегодняшний день очень актуальное произведение. Я считаю, что произведение актуальное, но недостаточно может повлиять на людей. Нужны более жесткие меры. Ну, это детская сказка. Она повлияет на детей. Она повлияет, возможно, на детей, но все равно, мне кажется, нужно начинать как-то именно с чего-то большего, естественно, не со сказки. Ну нет, все строится на сознании человека в первую очередь, а сознание человека строится из литературы. Может быть, конечно, актуальность этого произведения была еще большей в советское время, в годы первых пятилеток, когда никто не думал о том, что будет с природой совершенно, когда хотели развернуть реки вспять, ну ладно, мы не будем об этом говорить, просто скажем о том, что оно все равно все еще актуально, хотя, справедливости ради, сейчас покушений на природу гораздо меньше все-таки, но они все равно есть, и сознание человека нужно строить как раз-таки вот на этих произведениях, на тех мыслях, что любое вмешательство в природу должно быть сообразно с чувством баланса и мира. Мне кажется, детей, которые прочтут эту книгу, главная мысль подтолкнет оберегать именно природу родного края. Ведь очень немного создано произведений, которые поют гимн не только природе Башкортостана, но и людям, которые ее оберегают. Мне кажется, что это очень важная тема, мысль, к которой мы подошли. И дети должны это понимать, когда, прочитав это произведение, задумаются, а все-таки о чем же оно? Кто же такой хозяин горы? И правильно ли поступили те люди, которые просто пришли на гору и сказали, что это наше? Но я думаю, не все дети могут сразу понять, что тут поднимается тема экологичности. Кто-то просто обратит внимание. Очевидно это вообще. Если дети не понимают, то они глупые, по-моему. Нет, просто есть дети, которые еще не доросли. Вот. Ну, мне кажется, там не только от сказки зависит именно экологическое воспитание детей. Если родители с детства его развивают, то, естественно, у детей сразу же сложится картинка того, что хотел сказать автор. В 2011 году в Акьярской средней школе номер 1 открылся класс-музей по литературе, истории и культуре Башкортостана имени Кадима Оралбая. Давайте немножечко поговорим про самого автора, Кадима Оралбая. Что вы можете сказать, что вы о нем знаете? Ну, интересный факт, знаю, что его внуки снимались в одних из первых выпусков «Тамыр». Передача «Сенгельдек». Я где-то читала или где-то слышала, может быть, я смотрела передачу, честно, не помню. Был очень интересный автобиографический момент. Оказывается, писатель создавал это произведение для своих внуков. Это должна была быть детская сказка, которая бы научила их заботиться о окружающей среде, о природе, правильно и бережно относиться к ней и ее дарам. Вот, поэтому мне кажется, что это очень хорошая такая книга, которую важно читать не только в младшем возрасте, но и в нашем. Кадим Оралбаев, мне кажется, он как дедушка такой, всем родной. Ну, в принципе, то, что он вообще наш современник, может, даже увидит эту нашу передачу. Да. Он, конечно, очень интересен. Так что спасибо вам за ваше произведение. Но не только своей прозой известен Кадим Оралбаев, он известен и своей прекрасной лирикой, которая вдохновляет юных поэтов писать. Я тоже читала его произведения, читали его стихотворения на первом сходе УФЛИ. Есть такое объединение авторов поэзии. Я тоже там была, и мы читаем его стихи, до сих пор обсуждаем, не вызывают такую бурю эмоций. Хочется скорее с этим поделиться с вами. Надеюсь, что, может быть, мы встретимся за обсуждением именно его стихотворений. Ну, на этом все. Сегодня мы обсудили произведение Кадима Оралбая
Хозяин горы. Спасибо вам большое, ребята, то, что вы пришли, то, что мы сегодня с вами провели такую интересную беседу. Ну и вам, дорогие телезрители, хочу тоже настоятельно порекомендовать, посоветовать данное произведение. Оно поднимает достаточно такую актуальную тему про экологию, и я надеюсь, то, что вы задумаетесь, когда его прочтете. Наша литра подошла к концу. Я уверена, что мы смогли пробудить в вас желание познакомиться с творчеством башкирского поэта Кадима Оралбая. Ну и по традиции в конце нашего урока мы представляем вашему вниманию стихотворение на башкирском языке. Буаттардың маткып ялдарынан мәңгелек мәл менән тиңләшәм. Бер һүземдән аңларһың тип, үз телемдә һиңә өндәшәм. Милләттәшем, һиңә өндәшәм. Курай моңлы, балдай, назлы телдә. Куркмай, өркмәй, иркен һөйләшәм. Башкорт теле һин аңлаган тел бит, үз телеңдә һиңә өндәшәм. Хакла телең диеп өндәшәм. Нык тамырлы сәсән телебездән тар күңелдәр генә көнләшә. Көнләшендәр тел һигәнгә генә асып янем, үз телемдә генә өндәшәм. Яшә, телем диеп өндәшәм.